Закончил строительство камина у себя в беседке. Вот первая затопка. Работает хорошо. Ой. Ой. Отлично работает, можно сказать. Так что вот, трудился. Как говорится, мы строили. И наконец построили. Вот такой вот он классный получился. Ну, еще там отделка пойдет. Ну, черновая работа сделана. Самое главное, работает четко. Очень хорошо тянет. Очень хорошо. Вот. Так что потрудились на славу. Я и Тимохин, Валерка. Вот так вот. Вот такой вот он получился. Самое главное, не дымит. Но это потом все мы сделаем. Вот так вот. Первая затопка пошла. Ну что показать трубу. Вот какая труба. Вот такая вот она и тянет. Все-таки не зря дефлектор стоит. Ветер сегодня, а она даже хоть бы хны не задувает. Вот. Вам и вот. Вот так, ребята, демократы. Ох, тепленько, как возле камина. Ага.